Вот продолжение предыдущего видео, я их потом склею. Вот мы увидели, такое оказывается здесь. Отсюда вода течет. И такой мостик сделан новый довольно. Забетонирован, туда она перетекает. Сделано так капитально. Еще водички много течет. Здесь видно отсюда там. Ну, прикольное место. В принципе, уединенные Людей я здесь не вижу никак. Мы здесь шли, только одного человека в лесу, на машине ездил. Это пенсионер с палочкой. Вот там вот, мне понравилось, там хорошо, интересно пишет. В принципе, сюда перебегать. Здесь вот там такие полянки очень-очень, вот там вот такие. Там не видно, и можно сидеть, медитировать на воду. Ну, мне, ребят, это такая отчасти реклама. Мне нравится это место. Недавно я давно где можно было выезжать, сидеть, медитировать. Да, есть хорошие места, где я был, возле Халыпья, там хорошо ездить, ничего не скажу. Для меня лично, конечно, там более красивые виды. Для меня лично более удобно сюда электричкой, то есть довольно близко и мало людей. Есть как бы, вот этот момент, куда можно где поставить палатку, и мне нравится, что здесь большой лес. Для меня очень так, важный момент – большой лес, куда можно ходить, ходить и как бы и прогуливаться, сидеть, заниматься. Это в этом есть хороший хороший плюс. И неподалеку там вот от стоянки, возможно, есть и магазинчик в принципе. Единственное, что мы обсудили с моим товарищем, есть минус, что что рядом электричка. Тут такое, маршрутка ехать долго сюда, она едет кругами через Одесскую трассу, а электричка довольно быстро, мне это нравится, ну хотя поезда шумят на любителя, так скажу, хотя идеальных мест, конечно, не бывает так что пока есть для себя смотрю на вот эти места как бы в принципе тут есть лес что мне нравится, хорошая уединенность, то есть лес большой есть водичка, для меня это очень большой плюс неподалеку есть, базар, то есть в принципе довольно удобно доехать, то есть метро до да, ЖД станции, вокзальная на вокзальной садишься в электричку едешь сюда, вышел, электричка ехать ну, сюда ехать. минут 40, наверное, 50. Ну, электрички, в принципе. Тут надо тоже признать это. Так что такое место, буду смотреть, возможно. Если появится желающие подзадзенить, хорошо посидеть, так выехать на 3-4 дня, я считаю, это оптимально Потому что Потому что или занишь чуть-чуть, ну там, например, день Это можно сделать более цивилизованных условиях это один, как бы, один момент, один способ. То есть я считаю, есть такие этапы день есть этап 3-4, потом есть какой-то пороговый переход, после которого надо сидеть там уже около 10 дней быть в такой уединенной местности. Это мое лично точка зрения. Почему? Потому что существуют такие базовые переходы. Если сидишь день, эффект есть там определенный. Если сидишь два, дня эффект этот ну, уменьшается, а перехода на новый эффект нету. Это моя такая точка зрения. То есть идет постепенно внутреннее накопление ресурса, необходимого для более глубокого результата. Поэтому я так оцениваю, что день, 3-4 дня и потом 10 дней. Я думаю, что вот для такого четырехдневного выезда может быть вообще оптимальное местечко, если вы там довольно оборудовать. В принципе, у меня есть возможность это сделать площадка, если определенная под это в лесу своя, личная. Или сделать постоянный такой лагерек, куда э, какой-то шатов сбить тут с подручных лесных материалов, куда можно приезжать, там где-то кто-то будет постоянно находиться. Ну такие мои мысли. Э, как бы, они, желания, эти планы ну, не, не глубокие, скорее к ним присматриваюсь. Э, для себя. Э, и, возможно, если кто-то захочет попрактиковать и для кого-то другого, для друзей скорее, не для бизнеса. Это все происходит, потому что я считаю, что никакие духовные практики не могут напрямую переходить в бизнес-процесс. Мое личное мнение. То есть накопленные нами в духовных в, в том же за ресурс, э, не может быть, э, он у, увеличивает наш, наш объем, и потом, возможно, наша личность более масштабная, может браться за более масштабные дела и ресурсы, и все остальное, и отчасти больше зарабатывать, конечно. Все мы, э, все мы это, конечно, обобщение, но я считаю, что для человека важно расти, расти. Можно, управляя чем-то, управлять чем-то, чем это значит заниматься каким-то деятельностью. Деятельность – это дело, отчасти мастер своего дела. Это все важно, конечно. И каждый из нас хочет, чтобы было признание. Признание есть в виде авторитета или в виде конкретного заработка. Да, мой друг меня уже зовет, я к нему иду. Всем пока.